Кого? Мне интересно, почему лекари выбирают ту или иную специализацию? Вы что стали кардиологом? С Богом <свечес> хотите? Могу, могу ответить. Я когда учился, в то время каждый заканчивающий институт имел возможность выбрать профессию, которую он хотел. Потому что врачей всех специальностей не хватало. Не было так модно, как теперь, правда? Оно было модно по-своему, но если ты хотел быть окулистом, то ты мог проходить специализацию и станешь окулистом, потому что их не хватало. Ты мог стать хирургом, их не хватало, терапевтом, педиатром и так далее. Так вот, что я заметил, я очень хорошо знал свой курс, потому что я был комсоргом все время курса. Я делал курс, чтобы был лучший в институте. Я их все заставлял петь, танцевать, декларировать. Они должны были лучшими по специальности. Я их объединил с индустриальным институтом, потому что я очень хорошо знал студентов, потому что я бросал институт медицинский и там жил в общежитии, и там в Донецке. И в Донецке и прошел там школу бальных танцев, я там участвовал везде, и все думали, что я там учусь. Я хотел переходить, бросать институт медицинский, перейти туда, на разведочный институт. Я забрал документы, пришел, мне говорят, а в этом году факультет перевели в Иркутск, потому что начинается развитие Сибири, и геологоразведчики, там нужны, и они должны и базу там иметь, и поэтому туда езжайте, и все. И я вернулся назад, отдал документы и начал продолжать. Но когда я уже, меня уже сразу выбрали комсором, я объединил курс индустриального. Там одни ребята были. Тогда была форма такая, знаете, с палетами, прекрасная. И наш курс, где было 242 человека, 200 девочек и 42 парня. И вот эти 200 человек, когда мы начали совместную самодеятельность создавать, то это было событие в институте огромное. Мы закрывались, потому что через окна лезли и все. Они все переженились. И все мои друзья с индустриального взяли жены себе медиков и так далее. Я это говорю к тому, что я очень хорошо их знал. Я знал их способности, их наклонности, их поведение, чем они занимаются, чем они дышат. И когда мы закончили институт, я интересовался, а кто кем стал, потому что были возможности всякие. И вот знаете, что оказалось, что те, которые в то время болели туберкулезом, а тогда после войны это было распространено, <связывание> они не боялись туберкулеза, они лечились в диспансерах, они стали специалистами по туберкулезу, и многие достигли заведующих отделами. Да, и, Девочки, которые такие симпатичные, тендичные, такие, когда там, приходит пациент, они так ласково к нему относятся, особенно с детьми и находили контакт сразу, они стали педиатрами и хорошими специалистами стали и так далее. Те, которые закончили войну и уже были переросками. Вот у нас они вернулись с войны, они стали администраторами, потому что они уже имели опыт и получили медицинское знание. Они ушли в здравоохранение, стали заведующими горздравы, райздравы, обздравы и так далее. Все красивенькие девочки, которые подгуливали в то время и делали аборты. Они ушли, ушли все в гинекологию и в это самое. Кто же знал? Да. Вот. А те, которые, которых ничего не интересовало, которые сидели, учили, спрашивали, отвечали, они все ушли в терапевты которым абсолютно все равно, понимаете, они были профессионалы, и вот они ушли туда. А тех, которых мы вызывали на заседание бюро, да, комсомола, и их, ну, проработку делали, песочили. Э, да, песочили, что это стиляги, а они отвечали нам, а потом, когда уходили, говорили нам, имею честь, и что-то из Гегеля еще произносили, они ушли в психиатры. И многие из них закончили самоубийством из моих сокурсников. Поэтому вот, а те, которые были такими прямолинейными и, любопытными, они интересовались, а что там у вас в животе, вот если разрезать и посмотреть, а что там у вас болит? Вот те ушли в хирургии. И я ушел в хирургию. Вот. И за 4 года я работаю в областной больнице. Я ну, дел все операции, и на желудке, и на почках, и на мочевом пузыре, кишечнике, мургентная хирургия. А потом оказалось, что этого недостаточно, начал развиваться там э, таракальная хирургия, начали оперировать туберкулез легких. И э, я пробился на курсы. Я на отчете, вот говорю, перспектива какая. вот а говорит, есть путевка около Киева. Я говорю, я поеду. Но ну, это будет решать Обздрав. Я в халате выскочил, сел в такси, приехал в Обздрав. Я говорю, есть путевка? Есть. Я, говорю, я поеду. И действительно я поехал. Приехал, попал с Николаем Михайловичем Мосову. Вот институт тогда уже была частичная сердечная хирургия, была таракальная там хирургия, туберкулез был, потому что это было при институте туберкулеза. Ну и вот я там стал хирургом. Курсы, в которые я приехал, они развалились, никто не остался, не было общежития. А я так в общежитии не ждался, потому что я и ночевал в институте, и дежурил круглосуточно все время. И поэтому я не знал, что они не состоялись. А потом МОС мне меня вызвал, что курсы же не состоялись, давай я тебе подпишу командировку. Говорит, да ну я же хочу здесь учиться. Здесь действительно было прогрессивное, самое новое, все, совсем другой подход, огромные знания, это нужно было знание гидродинамику, знать и физику, и химию, и так далее, и так далее. И я понял, что там нужно учиться. И я ему об этом все сказал, пиши заявление, я тебе переведу на курсы, которые уже два месяца занимаются, но ты перейдешь туда и будешь еще 4 месяца, там шестимесячные курсы были. И я остался, Заявление написал, мне оставили, стипендию мне давали, но никто не знал, мою фамилию не передали на другие кафедры. И когда были экзамены, я пришел, оказывается, это курсанты, а я их уже вел, когда Николай Пехолович поручил вести практически занятия с курсантами. А я ж не знал, что я среди них должен быть. Ну и потом Авилова пришла, говорит, я вас первый раз вижу. Ну, короче говоря, я был сектором комиссии, а МОС, говорит, я его забираю в аспирантуру. Он все время здесь круглосуточно, он и знает, и умеет, и поэтому... И я потом сдал экзамен отлично, и закончил эти курсы, попал в аспирантуру. Так вот, хирургия, это общая хирургия, это прогрессивные люди, любопытные, интересующиеся. За счет других, конечно, за счет пациентов. Рисковые тоже. Да? да, рискуют, но не собой и не своим здоровьем, а здоровьем пациентов. Авантюрная публика. Немножко да, потому что без авантюры ты никогда не будь новое не, не начнешь впервые. Понимаете, если ты не будешь авантюристом и прогрессивным человеком, то ты будешь все время зады за пасти, повторять чье-то. Кто уже сделал, ты должен вычитать, посмотреть и повторить. А когда ты новое должен делать, понимаете, тут нужен авантюризм, да, нужна смелость, которая подкреплена знаниями, умением твоим и набором вариантов, из которых ты можешь выкрутиться. Если ты пошел на дно и оказалось не то, ты должен продумать, если вот так, что я сделаю, когда нужно остановиться вовремя. Понимаете, есть такое, что самая лучшая операция ⁇ та, которую я не сделал. Поэтому это особый склад людей. А вот сердечная хирургия ⁇ это элитная хирургия потому что в ней идут много. Это интересно, да, увлекательно все, но не все выдерживают по разным причинам, по работоспособности, по знаниям, по самоотверженности. Ну и, наверное, так по риску, потому что здесь происходит все рассчитано на минуты. А минуты – это не просто часы-минуты, а это пять минут. Если сердце остановилось, и ты не предпринял в течение пяти минут мероприятий, которые восстановят кровообращение, мозг, кора мозга погибает в течение пяти минут. Поэтому, если сердце простояло, а ты рот раскроешь и будешь стоять и думать, что тебе делать, то потом ты запустишь, и через 10, через 15 минут сердце восстановишь кровообращение, но мозг уже погибнет. И ты будешь иметь дело потом длительное время с живым трупом. То есть все будет функционировать, и давление, и питание может кормить человека, и искусственное дыхание может самостоятельно перейти в зависимости от уровня поражения мозга. Но мозг погибнет. А поэтому мы сейчас работаем над проблемой, а как продлить эти пять минут? А, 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 это, а это возможно вообще? Физиология, межа есть у людей? Нет. Нет? но определенно есть, но она она неопределенная, неопределенная и там все зависит от многого. Так вот единица защиты является быстрое охлаждение мозга. Если вы охладите мозг, то он может законсервированным быть. Вот мешалкин делал в Новосибирске операции без искусственного кровообращения на сердце на охлажденных больных. Это очень не Эстетично, потому что заинтубирован больной, но сам он. Ну, не хотите, слабо Ничего тут такого. Охлаждали больного до 28 градусов, сердце останавливалось, в это время быстро вскрывали, делали операцию, а потом его нагревали. Так у него рекордное время 96 минут. Полтора часа мозг был без кровообращения, и больной просыпался. Правда, не сразу, там были элементы отеки и на мозга. Все восстановилось. Мы сейчас работаем над проблемой, когда аневризма дуги аорты, сосуды, которые отходят от аневризмы. Тут нужно ну, делать реконструкцию, операцию сложную, а мозг должен питаться. И мы сейчас запускаем кровообращение мозга в обратном направлении, ретроградное кровообращение. Мы качаем кровь через венозную систему в мозг, а вытекает по артериям, то есть в обратном направлении. И охлаждаем мозг до 18 градусов. И можем работать примерно час спокойно, эти больные просыпаются, все. Правда, мы сейчас изучаем проблему психологическую. А что З ними происходит, якщо кровообращение йде в направлении. направленні, ну, ми звичайно психічні тести, все і люди нормально, даже есть, понимаете? Ну мы же не знаю, вони ж потім про це дізнаються. До того, ви в одному інтерв'ю заколотижня сказали, що наукою займаються у люди. Ви до тих людей належите. Как только начинаете про медицину, у вас очень горят листья. А много таких лекарей, которые увлекаются? Есть, есть много. Но есть, попадаются люди, которые приходят, и у меня сейчас есть в институте такие. Вот они сейчас занимаются гипертонической болезнью. Понимаете, это проблема... Э... Но считается в Украине сейчас по статистике 14 миллионов больных гипертонической болезнью. Еще ни один кардиолог не вылечил ни одного больного с гипертонической болезнью. Они назначают таблетки, которые правильно, они узаконены, они снижают давление, подбирают такие таблетки, такие-такие, да, и находят те, которые действительно эффективно снижают давление. Но нужно принимать эти таблетки ежедневно и, может быть, два раза в день до конца жизни. А потом проходит привыкание и опять возвращается гипертония. Ты забыл их принять или закончились таблетки, опять возникло давление. То есть, это симптоматическое лечение. И, в общем-то, я скажу фразу, которая ну, как-то, может быть, и обидит кардиологов, но они занимаются не своим делом. Понимаете? И поэтому и эффекта никакого нет. Нужно готовить нового, новое поколение врачей сосудистых, ангиологов, ну так можно их назвать, которые должны заниматься гипертонической болезнью, зная сосуды, их функцию, физиологию, патологию, строение и так далее. Тогда можно получить эффект. Мы сейчас тут занимаемся маленьким разделом гипертонии, которая связана с гиперфункцией симпатической нервной системы. То есть симпатическая, это та, которая независимо от нашего сознания, она работает. Кишечник работает, сердце работает. Это все удел симпатической системы. И то, что мы стоим, сидим, это все время идут импульсы мышцы ни думаю, ни туда, говорить, туда. Говорить, туда да. платно, Но, и вот говорит. если гиперфункция имеет место, а гипертоника она в четыре раза активнее, то эти импульсы идут к почкам и над почечкам. И почки выбрасывают большое количество больше, чем нужно адреналина, норадреналина, там ренин, там альдостерона и так далее, и оно выбрасывается в кровь, и сосуды реагируют, суживается на эти препараты, то естественно и поддерживается высокое давление. Мы попробовали, Понятно. но если импульсы идут почкам, давайте их заблокируем. И мы через аорту заходим, знаем, где эти ганглии симпатические, и мы делаем ну, блокаду. Там немножко температура, там ультразвук, э радиочастотное такое излучение, и мы прекращаем выработку импульсов этих и передачу их на надпочечники. Через 15 минут падает давление. Академик Керевник установы. Практикуючий доктор, науковець, купа кандидатів медичних наук вами виховано, педагог, я роблю висновок. Ну я більш цинічних людей, ніж лікарі, не зустрічала за свою роботу. Журналісти, циніки, ну лікарі теж з вашими кладбищами, цинічно все це є. Що вам допомагає зберігати оптиміст, оптимізм? і... Крім бальних танців, як я зрозуміла, якими ви займалися. І як ви взагалі втрималися в кріслах, якщо ви говорите такі речі, які лікарям не сподобаються відповідати, відповідати, відповідати. Як вам жилося з начальством і як ви виживаєте? Це дуже погано, тому очень а Я крім Амосова як руководитель, нікого не бачив. Я власне, ні з ким і не працював. Я не знаю, як можна працювати як руководитель. И не общаясь с начальством. Ну, сейчас там, ну, член президиума академии, я как-то там, ну, еще общаюсь. Но, в общем-то, меня не любят. И врачи, когда я был член ученого совета, ну, стражерской кардиологии, я раз выступил, что, ребята, за что вы голосуете, что это за наука. Второй раз, третий раз написал официал, официальное заявление и ушел. И, и доказать начальству очень сложно. Я стараюсь с ними не разговаривать, не спорить и не ругаться. Я должен сам работать и показать, как нужно работать. И, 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 и не спорить, и не давайте вот так и вот так. Я должен показать, что можно работать, и я этого достиг. Понимаете, что если я принял институт, когда летальность была там 16. По некоторым порокам 25 процентов то сейчас у меня выполняется пять с половиной тысяч операций в год с летальностью 1,4 процента это в 10-15 раз снизилась летальность и не думайте что я такой умный или хирурги стали такими просто отработали те мероприятия и те действия которые необходимо делать при каждом виде заболевания и это стандарт, который нужно обязательно выполнять. Потому что 100 пройдет нормально, а на 101 ты споткнешься. И это нужно знать. И всегда нужно помнить, что это живые люди, у которых есть родственники. И что если ты угробил из-за того, я то знаю, я знаю, почему умирают люди. Я знаю причины. Если бы пациент, то есть родственники знали о том, что выходит мокрый хирург, потный, что мы сделали все, что могли, а он не выдержал, но тяжелый, больной очень был, и он умер, то я им не верю. Понимаете, он действительно переживает, он действительно потеет, но он малограмотный, и он что-то не учел, он не доучился. Он что-то не предпринял до операции, какие-то методы исследования, он им игно, их игнорировал и наворолся, понятно. И он потом боролся, но это тоже, наверное, неправильно делал, потому что человек умер. А это похороны, это 9 дней поминок, это 40 дней поминок, потом каждый год ходят на кладбище, это трагедия на всю жизнь семье целой. И об этом нужно всегда помнить. И всегда, когда люди приходят к нам в институт, они боятся операции, они в, в страхе. Тем более, когда приезжают с периферии, они думают, что там ну что-то такое. Нужно создать обстановку, что мы заинтересованы в них. Мы им объясняем, что ну успокойтесь, и все будет нормально. Им не даем возможности узнать, а кто хирург будет оперировать, а хороший он или нет, а надо ли ему дать взятку или не надо. Он не должен знать хирурга до операции и не должен с ним контактировать. Хирург должен знать все сведения об этом больном, и больной не должен, он не должен и лежать у нас. Он у нас поступает или в этот день, если срочно есть категория операции, в этот день, день поступления он попадает в этот оборот, прежде всего, э, э, добра, доброго отношения, соучастия, сопереживания. Его успокаивают. И пока он прошел серию анализов и исследований, которые идут в автомате, понимаете, он не ждет, когда там придут, когда там будут делать, он идет в этом обороте. В конвейере, понимаете? И он не успевает очухаться, как его уже раз и взяли на операцию. Он не успел испугаться. А потом уже, когда он выходит, он уже знает, кто его оперировал, уже хирург там его смотрит, там рану, там состояние его и так далее. И это создает атмосферу благожелательности. Я этого очень хочу, чтобы люди это чувствовали и не боялись. Ну, а хирурги вот эти, которые самые, их нужно учить, а некоторых и выгонять. Потому что нельзя, есть стандарт, если он его нарушает, он будет наказан ну, смертью своего пациента. Понимаете, это такое наказание. Думаю, что и до да. можно звыкнуть, на жаль. <свистит> <свистит> можно, речи, звыкнуть. Нет, нет, если он привыкает... Он, он никогда и не начинал бояться, он никогда и не боялся, понимаете, потому что привыкнуть к этому нельзя. Это всегда человеческая жизнь, это всегда нужно помнить. Об этом, что ты делаешь операцию, и после операции ты должен выйти и родственникам рассказать, что ты сделал, как ты сделал и так далее. И, конечно, когда плохо, то лгут. Понимаете, правду-то не говорят. И богато правду иногда чистокровно, но они заблуждаются, они просто не знают, как могло бы быть по-другому, потому что малообразованные. И поэтому они кажется, что они сделали все, что могли, а что могли, слишком мало знают. А нужно знать элементарные хотя бы вещи. То профессионализм это одно, но есть другие вещи, которые очень влияют. Я разговариваю с хирургом, я разговариваю Ну, з представником олімпу медичного, будемо називати речі своїми іменами. Потрібна діагностика, потрібні висококласні спеціалісти, потрібна апаратура. Що я, жінка не наймолодшого віку, яка має батьків і яка живе на периферії? Що мене чекає? Де я цього можу добитися? Це ну, межа. Мого рівня все зосереджено в столиці. Дайте мені оптимізм, чи його тут не може ну, бути? Ви говорите про, про столицю. А ви знаєте, що язик до Києва може довести. Знаєте, тобто да? треба їхати до Києва. Да, хоча б Так, Але ви не їдете і рядом з Києвом і в Києві теж не їдуть, тому що можна посмотрети, а кто ви. Загляніте себе вовнутрь і посмотрите своє к своему здоровью. Ой, да, вот, вот с этого нужно и начинать. И я вам объясню почему. Потому что сейчас, если правильно пользоваться диагностикой и лечебными мероприятиями, которые уже разработаны и достигнуты медициной, если их вовремя применять, то роль медицины сейчас поднялась в продлении жизни человека с 10% до 40%. Потому что есть, ну вот, я не буду называть. Вы говорите про Украину, что а про свет. От 10 до 40 процентов. Это статистика мировая, что роль медицины 10 процентов. А остальное это экология, это наследственность самое главное, ну и так далее, и уровень медицины во время оказания помощи. Так вот она была 10 процентов. Если сейчас люди генетически имеет наследственность сердечную, когда у них возникает там, процессы процесс определенный, ну, первое начать там блокада, урежение ритма, да, ну, там, 40, потом там, 30 минут, а потом 20, а потом он умирает. А сейчас, если вы зарегистрировали вовремя, вы поставили стимулятор, и можете навязать ритм 50, 60, 70. А сейчас так настолько умные стимуляторы, что вы поставили, когда вы легли горизонтально, он вам дает там 50 сокращений. Вы поднялись, уже будет 50 сокращений или 60. Вы начинаете идти, оно чаще. Вы побежали, еще чаще идут импульсы. Остановились и импульсы становятся нормальными, там опять возвращается, то есть спасает людей. Этого одного стимулятора хватает на 10 лет, а потом можно менять, менять и все и более совершенно и так далее. Если это коронары раньше умирали от инфаркта, если вовремя направить на коронографию, прежде чем заняться медикаментозным лечением, нужно посмотреть, а что вы лечите. Ведь кардиологи не знают, что они лечат. Они считают, что это ишемическая болезнь, потому что на пленке боли и на пленке есть все признаки ишемической болезни. А на самом деле 30% поражения коронары сосуда это не атеросклероз. Это могут быть врожденные аномалии, где артерия упадает в вену, артерия открывается прямо в желудочек, она не кровоснабжает мышцу. Есть артерии, которые ныряющие такие вот под мышцу, и мышца сокращается, передавливает. И тоже ишемия, и медикаменты, наоборот, все хорошо лечат, и еще хуже становится. Есть извитые сосуды, которые фактор сосудистого роста почему-то у них возде появляется, и сосуды начинают расти. Они удлиняются, им деваться некуда, они начинают извиваться туда-сюда. У пожилых вы видели, вот тут прожилки, вот такие, вот, вот такие извитые сосуды на висках. Что это такое? к старости. Начинают расти сосуды, это не просто извитые, им деваться некуда, сосуды растут 90, и не извиваются, адиотике, так, вот, так да. вот я вам по столице скажу, сейчас у нас в институте все операции делаются бесплатно, за исключением ну, часть медикаментов ну, не, не поставили, не докупили. Но ну, если операция стоит 30-40-50 тысяч гривен, да, то больной ну, потратит ну, 5-7 тысяч, докупит какие-то лекарства, но это же не такое количество. Двиз такой, что если ты пришел в институт своими ногами, с больным сердцем, с пороком, то мы тебе должны помочь, и ты должен от нас бежать потом, понимаете, а не выносить его вперед ногами. А если его вынесли, то мы виноваты. Мы не диагностировали что-то. Мы неправильно что-то сделали. Мы ошиблись приведении, в реанимации, во время операции. Мы допустили ошибки. И мы виновны в том, что он умер. А он не должен умирать. Если он сам пришел, то мы должны ему помочь. А если не помогли, то извините, грош цена.